сегодняшнем вебинаре, после которого вы, возможно, лучше понимать, как планировать события, как готовиться к событиям, как продвигать события и какую работу необходимо проделывать после событий. Поэтому, прежде чем мы начнем вебинар, хотелось бы спросить, как водится в чате, всем ли нас хорошо слышно? Ну вот меня, по крайней мере, хорошо ли слышно? Меня не слышно? Слышно, да, наверное? Слышно, замечательно, прекрасно. Ну, уважаемые друзья, как вы, думаю, уже знаете из нашего анонса, сегодня на вебинаре с нами присутствует Томас Кнапек. Это лидер европейского рынка, успешный бизнесмен, партнер компании NHT Global, который сегодня как раз поделится своим опытом как раз по организации событий, по продвижению событий и о том, на какие моменты необходимо уделять, каким моментам необходимо уделять внимание, когда мы организуем события у себя в городе. И кроме того, после того, как Томас закончит, мы также поделимся с вами одним ценным документом, в котором, в общем-то, мы подобрали и подытожили весь свой опыт по проведению событий от компании и, в частности, опыт по проведению московского события. Это вордовский документ, который получат все, кто сегодня присутствовал на вебинаре. Это документ, своеобразный чек-лист, который поможет вам лучше организовывать и проще организовывать мероприятия в ваших собственных городах. Поэтому давайте начнем. Томас? Yes. Hello, all my Russian Kazakh friends. Welcome today. Привет, мои дорогие казахские и российские друзья. So today I just want to really talk about one topic. It's going to be not too long, but to the point. И сегодня наш вебинар продлится недолго, однако же мы будем говорить о важных вещах. You've got some great events coming up, and I really think you need to hear this today. Я знаю, что на российском и казахском рынке планируется несколько очень важных мероприятий, и думаю, сегодняшняя информация будет вам важна. So why are events so important, and how do I really promote them in the best possible way? Во-первых, почему события это очень важно, и каким образом их продвигать, промотировать наилучшим образом. So let's start with a fact. Поэтому давайте начнем с фактов. Building for events, that means promoting events, belongs to the #1 priority of any network marketer. Что касается нашей индустрии сетевого маркетинга, продвижение и промотирование событий – это один из основных моментов в нашей работе. Or looking at this from another angle, in network marketing, the person who attends most events with guests wins. И кроме того, добиваются здесь наибольших успехов, выигрывают здесь те, кто посещает наибольшее количество событий и мероприятий со своими гостями. So why is that? Почему же так происходит? Events drive the business forward, and that means really your personal business. Вообще события – это двигатель бизнеса и вашего личного бизнеса в частности. When you drive more people to events, your group will grow faster, stronger, and create momentum. И чем больше людей вы приводите, приглашаете на события, разумеется, тем быстрее растет ваша команда, растет ваш бизнес. And that is really the key to long-term success. Это действительно ключ к долгосрочному, долговременному успеху. And when that happens, you make more money. И что же происходит тогда? Тогда вы зарабатываете больше денег. Events also are kind of almost magical. И события – это действительно своеобразная магия. They create a sense of reality that no other medium can deliver. Они создают ощущение реальности, которую не могут донести средства массовой информации или какие-то социальные платформы. And sometimes the event just helps you personally. И события помогают вам лично иногда. Sometimes you just need to get away from the day-to-day work and remind yourself of your goals.
Потому что вам тоже необходимо вырваться, да, из рутины ежедневной работы, которую мы все проделываем, и напомнить себе самому о своих целях. And at those events, you have the chance to refocus on your dreams and recommit to them. И на таких событиях у вас как раз есть возможность сконцентрироваться, сфокусироваться на своих мечтах и, в общем, сосредоточиться на их исполнении. Now, when I started some 13 years ago with NHT Global, I didn't know any of that. Но когда я 13 лет назад начал бизнес в NHT Global, я ничего этого не знал. But fortunately, I had a great sponsor called Garth Wright, who helped me tremendously. У меня потрясающий был спонсор Гарт Райт, который оказал мне огромную помощь и поддержку. And one day when I was really feeling down and depressed because my group was just not growing as I wanted, he told me the following. В один прекрасный, далеко не прекрасный, да, день, когда я был подавлен в депрессии из-за того, что у меня не росла команда, он поделился со мной одним моментом. He said to me, Thomas, there's going to be a big corporate event in Dallas, Texas, and you have to go. Он мне сказал, Томас, будет большое корпоративное событие в Далласе, в штате Техас, тебе обязательно нужно туда поехать. Now, you should have seen my face in that moment. Ну, хотел бы я, чтобы вы видели, да, мое лицо в тот момент. It was pure shock of just the thought that I should fly to America to some sort of gathering with lots of people which I didn't even know. Потому что я, естественно, был в шоке от того, что мне придется лететь в Америку на какой-то сбор, мероприятие с какими-то людьми, которых я даже не знаю. Now, I couldn't even believe he suggested that. Я даже не поверил, что он мне такое предлагает. So very confidently, I looked at him and said, no way, I'm not going. И, конечно же, я на него посмотрела и сказала, да ты что, я однозначно не поеду. And on top of that, even if I would consider going, it would cost me at least $1,000. И я говорю, Гарт, даже если бы я поехал, ты понимаешь, что мне это стоило бы как минимум $1000. You know, the tickets, the hotel, the food, I mean, it wouldn't be cheap. Ну, конечно, это все, в общем, расходы на отель, на еду, и остальные расходы, все это было бы очень дорого. And I could just not imagine at that moment how this would benefit my business in any way. И я просто не мог себе представить, каким образом я могу вот этим самым событиям помочь своему бизнесу. But in contrast to me, my sponsor was a wise man. Ну, к счастью, да, Гарт Райт был мудрым человеком. And he thought about what I said, and then he said to me, Он подумал над тем, что я ему сказал, и затем мне ответил. so he said, Thomas, it will cost you probably more than $1,000. But if you don't go, it will cost you eventually hundreds of thousands of dollars of lost income. Он сказал, Томас, ты знаешь, поездка тебе обойдется гораздо дороже, чем в $1000. Если ты не поедешь, это обернется тебе потерями в десятки, даже сотни тысяч долларов для твоего дохода, для твоего бизнеса. It would be lost commissions that you will not get because you have just not understood what this business is all about, and you will fail. Да, потому что откуда будут эти потери? Потери это будут из твоих комиссионных, из твоих бонусов, которые ты не заработал, потому что ты не побывал на событии и не понял, что это за бизнес и как его делать. You need to go and find out. Тебе нужно поехать и понять. And suddenly I had this strange feeling where I knew he was right, but I still refused to confront just the thought of that. И вы знаете, у меня появилось такое странное чувство, что на самом деле Гарт был прав, но я все равно еще не допускала этой мысли полностью. And well, sometimes even I make wise decisions, and so I at the end agreed that I would go, and I did. Но, к счастью, даже иногда я принимаю мудрые решения,
И поэтому я тогда согласился, сказал, что хорошо, я поеду. And of course, he was so right. Но, разумеется, он был полностью прав. Being there, seeing the magic happening changed my perception, my view of the business. Конечно, то, что я увидела на этом событии, эту магию, да, которую я там увидела, это все поменяло полностью мое мировосприятие. The great trainings, I connected with the people that later on helped me further develop my groups. Потрясающие тренинги. Кроме того, я познакомился с людьми, которые впоследствии помогли мне развивать мою группу. And today I know that I truly would have missed out not on hundreds of thousands, but on millions of dollars over the period of my time with NHT. И сейчас я понимаю, что если бы я тогда не поехал, я бы потерял не просто сотни, не просто тысячи, я бы потерял сотни и даже миллионы долларов, которые, в общем, я заработал за все прошедшее время в моем бизнесе с NHT. And that's a lot of money to miss out. Don't do that mistake. И это действительно очень приличные деньги, поэтому не совершайте подобных ошибок. So the question you have to ask yourself right now is this. Поэтому вот спросите себя, задайте себе следующий вопрос. How can I personally contribute best for it to become a huge success? Каким образом я могу приложить усилия, что я могу сделать для того, чтобы событие прошло успешно? Now, I want you to write this sentence down and look at it every single day until the event is over. И я хочу, чтобы вы обязательно сейчас записали одно предложение для себя и смотрели, да, читали его каждый день, в общем, до того момента, как событие не пройдет. Okay, it's just that one sentence. Just write this down. How can I personally contribute best for it to become a huge success? То есть запишите себе эту фразу, каким образом я могу лучше всего способствовать тому, чтобы событие прошло успешно. Because if you look at that sentence every single day, you will remind yourself every single day that you need to contribute something so that it becomes a huge success. Потому что если вы будете на эту фразу смотреть, да, будете ее прочитывать каждый день, вы будете чувствовать необходимость, вы будете чувствовать ответственность в том, чтобы вложиться, поработать на то, чтобы мероприятие прошло успешно. And I've seen it over and over again. Видел это неоднократно. Those of us who understand what building for events means make it in this business, and those who don't, they don't. Люди, которые знают и понимают необходимость продвижения и организации грамотных событий, они выигрывают в этом бизнесе. А те, кто этого не понимает и не делает, те проигрывают. There's just no success in network marketing without using the power of events, without leveraging events. Если не уметь и не использовать силу событий и мощь событий, то успеха в сетевом бизнесе добиться очень сложно. So let's just analyze events for a second. How do they work? Давайте проанализируем события, каким же образом они работают. If you look at any event, there are typically three phases. События, каждое мероприятие делится на три фазы. The phase before the event itself. Событие. Okay, so the phase before the event itself, and the phase after the event. И фаза после события. So if you had to prioritize, what do you think is the most important, the second most important, and the least important of those three phases? Поэтому, если эти фазы расставить в порядке важности, значимости, как вы думаете, какая из них будет самой важной, какая на втором месте, а какая на третьем? Да, всего у нас их три: до, во время события и после. Well, let me tell you,
the phase before the event, the phase after the event, and then the event itself. То есть, если расставлять их в порядке приоритета, в порядке значимости, то самое важное – это до события, вторая по значимости после события и третья по значимости само событие. The event itself is really the least important. Ну, на самом деле, само событие, оно самое наименее важное из всех трех. Because you don't have to worry about it at all. Потому что вам переживать о нем не нужно. It takes place with or without you or your guests. Да, событие все равно пройдет, с вами, без вас, с вашими гостями или без них, оно все равно случится. But the phase before the event determines how the event will turn out for you and how much money you will make in the future. Но вот эта фаза до события, она определяет, каким образом событие сработает лично для вас и вашего бизнеса, и сколько, в общем, как это сказать, какую прибыль оно принесет вам, какую прибыль вы из этого извлечете. When events come up, it's really, well, it's time to become really active. Когда вы знаете, что событие состоится, да, вот как раз самое время для того, чтобы начать активно работать. And I mean massively active. Очень активно работать. A day and night effort is really necessary for not missing out on this chance. Это действительно шанс, который выпадает не всегда, и поэтому усилия для подготовки нужно прикладывать и днем, и ночью. Leaders usually travel thousands of kilometers to excite you and your prospects. Да, представьте, что спикеры на этом событии, лидеры вышестоящие, они летят за 1000 километров для того, чтобы презентовать, да, для того, чтобы завести, воодушевить вас и ваших потенциальных клиентов. And currently there is a lot of plans planned in the next few months in your markets. В ваших рынках, в России, в Казахстане в предстоящие месяцы тоже запланированы события. I mean, you've got, just for Kazakhstan, you've got Dr. Ben coming in November, Dr. Lyle in December, and in Russia you have the roadshow in December with Dr. Lyle and Garth Wright. И в Казахстане, к примеру, это приезд доктора Бена Бейклера в ноябре, в России он уже был в июне, и в декабре приезд доктора Лайла Уилсона. А что касается России, там пройдет в декабре роуд-шоу с остановками в некоторых городах, как раз с участием доктора Лайла Уилсона, и в некоторых городах к нему также присоединится вышестоящий лидер Гарт Райт. And I plan to come to Kazakhstan in January as well. И кроме того, это такое небольшое радостное объявление. Томас тоже планирует приехать в Казахстан в январе 2019. If you promise that it's not going to be minus 20 degrees, by the way. Если вы мне пообещаете, что будет не очень холодно и хотя бы будет чуть теплее, чем минус 20. So, wouldn't it be a shame if there weren't any people coming to see us? Think about that. И только подумайте, к вам приезжают разработчики продукции, вышестоящие лидеры. Неужели не будет обидно, если на такие мероприятия не соберутся люди? I mean, remember, events are so important because they also add fuel to your own vision. И события важны еще и потому, что они вас самих тоже стимулируют. Events build relationships as you meet people face to face. Could you elaborate? I don't think I get it. Okay, it's fine. Events are important because you meet people there face to face. Кроме того, события важны потому, что вы лично знакомитесь там с людьми вживую. You know, the handshake and looking into the eyes of your prospect cannot be replaced by anything. То есть там со своими потенциальными клиентами, да, вы вместе находитесь, да, жмете им руки, смотрите им в глаза. И вот эту именно живое взаимодействие, живую коммуникацию ее ничто не заменит. Events really belong to network marketing like water to fish.
Ну, то есть наша индустрия сетевого маркетинга без событий – это как рыба без воды. So your job in this business really is to become an excellent promoter of events. То есть вам действительно необходимо научиться быть очень хорошим промоутером и профессионально продвигать ваши события. And if promoting events does not work for you yet, there are usually two common reasons. Если вы еще не умеете и не знаете, как продвигать события, не продвигайте их в общем. Этому обычно две причины. Now, firstly, you still don't understand why events are so important and therefore you don't promote properly. Первая причина, вы еще не понимаете и не осознаете, почему события это очень важно, и поэтому их не продвигаете. Or secondly, your approach is just not attractive for your prospects. И вторая причина, вы продвигаете, но не привлекательно для своих клиентов. So if either of these 2 points apply to you, the upcoming events in your markets won't change anything for you. Поэтому если какая-то из мною названных причин применима к вам лично, к сожалению, предстоящие события на вашем рынке ничего не поменяют. And that can be really frustrating. Это действительно очень расстраивает. And this will duplicate as anything else does in the business. Но, кроме того, ваши нижестоящие партнеры тоже будут за вами это повторять. If you don't promote well, your people will not do it either. Если вы недостаточно хорошо продвигаете события сами, ваши нижестоящие тоже не будут их продвигать. So when it comes to the phase before an event, everyone has to be out in the field. Поэтому вот эта фаза до мероприятия, все должны работать в это время на земле. There are no observers, no watchers, just players. Да, во время этой фазы нет Like как, the audience. ну да, нет зрителей и тех, кто, в общем-то, работает. То есть там нет советников, нет зрителей. Все должны работать на земле и заниматься тем, что продвигают события. And you really need to understand the following. И вот нужно понять следующее. You invite, not the company. Вы приглашаете, а не компания. You invite, not the leaders. Вы приглашаете, а не ваши лидеры приглашают. You build your business, not they build the business. Вы свой бизнес строите, а не кто-то за вас его строит. You are responsible for your success, not the others. Вы ответственны за свой собственный успех, а не кто-то еще. Now, I've heard many times, or some people say that events don't work anymore. Я слышал пару раз такие высказывания, что события больше не работают. But they do. Они работают? It's your promotion that doesn't work, but events work. Может быть, способы, которыми кто-то продвигает события, не работают, и они неэффективны, но события действительно работают. And most likely their importance will even increase over time. И, возможно, с течением времени их важность только увеличится. No video, no audio, internet or webinar will ever change that. Конечно, сейчас большое количество средств массовой информации, но, тем не менее, ни видео, ни аудио, ни вебинары, ничто этого в значимости событий не сможет изменить. So the question really is, how do you promote effectively? Поэтому вопрос у нас стоит следующий. Как же промотировать, продвигать так, чтобы это было привлекательно? So firstly, you need to, again, just fully understand the 3 phases. Ну, для начала нужно понимать 3 фазы события. And you need to have a well-prepared, attractive promotion strategy, full of excitement and urgency.
И вам также необходимо разработать привлекательную стратегию продвижения. Don't be boring, but share the right things. Рассказывайте о том, о чем нужно, и не утомляйте своих потенциальных клиентов. So what should you share exactly? О чем же нужно говорить? Let's have a look at some options. Давайте посмотрим, какие есть варианты. Now, we've got great products. Some of them save people's lives, others make people feel good and look good. So should we promote them? Некоторые действительно позволяют улучшать, спасать жизни, а некоторые нацелены на то, чтобы лучше выглядеть и лучше себя чувствовать. Поэтому почему бы не продвигать продукты? Well, yes, but just on the side, not as the main attraction. Продукты можно продвигать, но как дополнительный пункт. If you focus on your products only, you will probably attract a lot of sick people and a few medical experts. И если вы будете фокусироваться только на продуктах и ни на чем больше, вы по большей части будете привлекать больных людей, людей с какими-то проблемами со здоровьем и, возможно, несколько врачей или медицинских работников. Now, if in contrast you promote a riskless part-time income, you will probably have all the unemployed sitting next to you. И если вы будете промотировать с точки зрения того, что это подработка, да, дополнительный источник дохода при отсутствии всяких рисков, возможно, на это событие придет много безработных. And if you promote, for example, in a very unspecific way like this, и если вы будете промотировать, продвигать события без спецификации, то есть без указания деталей конкретных. For example, you invite, something like this. Mr. Prospect, maybe if you could spare your time, you might want to take a look at our company, blah, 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 blah. Well, let me tell you, your guests will probably not show up. Ну, если вы будете говорить следующим образом, господин, да, или госпожа, такая-то, может быть, вы найдете время на то, чтобы посмотреть, зайти на мероприятие нашей компании и так далее. Ну, вряд ли кто-то на это согласится. So, what should be your focus then? What should be then your focus? What should you promote? Ну, хорошо, если так говорить не нужно, то как же нужно говорить? You should promote the money. Нужно продвигать деньги, промотировать деньги. Guess what? It really works. Это действительно работает. 98% of people who start in the business do it for the money and not because of the products. Более 90% людей, которые начинают всерьез работать и заниматься именно бизнесом, делают это ради денег. We have fortunately amazing products, but it's the money that will be the biggest attraction to your prospects, even if they don't admit it. Ну, у нас действительно высококачественные, высокоэффективные продукты, но на бизнес людей привлекают именно деньги, даже если они в этом не признаются. So when promoting this or your upcoming events, you just have to have a powerful approach. Поэтому, когда вы продвигаете события, у вас должен быть подход, определенный подход. You know, you have got to play the drums very loudly. You know, something big is about to happen. То есть, да, когда там барабаны, например, бьют, ну, фигурально выражаясь, конечно, да, возвещая о том, что произойдет что-то очень важное и значимое. So here I'm going to give you a list of the most important steps that you should take before the event. Поэтому я сейчас расскажу вам о самых важных моментах, о самых важных шагах, которые необходимо сделать до события. So start contacting people early. Во-первых,
давай. Ну, во-первых, начните общаться с вашими потенциальными клиентами заранее. Probably 10 days before the event is the latest you should talk to your contacts. Самое позднее – это за 10 дней до события. Create a written name list of the people you want to invite. Treat this professionally because it is a professional business. Это профессиональный бизнес, поэтому будьте тоже профессиональны. Напишите себе список людей, которых вы хотите пригласить. Invite people only in person or by phone. Приглашайте людей по телефону или лично. Emails, Facebook, or posting flyers on street lamps will not work. Потому что по большей части приглашение через Facebook или через email кому-то, или через флайеры, по большей части это не работает. Prepare an exciting story. I mean, think of keywords or phrases that would make you excited to go to such an event. Подумайте о каких-то ключевых словах, о ключевых фразах, которые вы будете использовать в разговоре. Такие слова, которые лично вас бы сподвигли пойти на мероприятие. Script out your message or write down your message and speak with full excitement and confidence and practice that before you speak. До того, как вы вообще начнете приглашать, напишите эту свою речь, которую вы будете использовать для приглашения, и отрепетируйте ее для начала. And support your downlines to do the same. И, конечно же, скажите вашим нижестоящим сделать ровно то же самое. Then call all your prospects again 1 to 2 days before the event and just reconfirm that they are coming. И, конечно же, всем своим приглашенным необходимо позвонить за 2 дня или за день до мероприятия и подтвердить с ними, что они придут. Now, I'm really convinced that when you do these steps, there is no reason why you should not be able to bring more than 10, I mean, each of you should be able to bring more than 10 people to any event. Но если вы будете проделывать все эти моменты, которые я сейчас вам расписал, я уверена, что у каждого будет на любом мероприятии как минимум 10 приглашенных. So let's speak about the second most important phase, the time after the event. Мы сейчас поговорили о фазе до мероприятия. Давайте поговорим о второй по значимости фазе после мероприятия. That's the follow-up phase. Который называется follow-up, ну то есть доработка. Now, you want to make sure you do the following. Убедитесь в том, что вы делаете следующее. After the event, meet with your guests no later than 48 hours after the event. Or in the worst case, you just have to call them on the phone and follow up. В идеальном случае, конечно, назначьте личную встречу со всеми вашими гостями в течение 2 дней. То есть повстречайтесь с ними в течение 2 дней после мероприятия. Или в крайнем случае позвоните по телефону. If you wait too long, like a week or 2, they probably even forget that you exist. Если будете ждать слишком долго, неделю или 2, по большей части люди забывают о том, что вы вообще существуете. Make sure that they have all the necessary, additional information they need in order to make a qualified decision. Кроме того, позаботьтесь о том, чтобы у них была вся необходимая информация, которая им нужна для того, чтобы принять решение. And then ask them for their decision to join our company. И, разумеется, потом задайте им вопрос об их решении присоединиться к нашему бизнесу. And I mean ask, really. Прям спросите. Because so many people don't actually ask out of fear that the prospect could say no, thank you. Большое количество людей не задает вопросы, потому что они боятся услышать «нет, спасибо». But you gotta have to ask them, follow up and see if they have any further questions. Обязательно необходима доработка, и также необходимо также задать вопросы этим людям, узнать, есть ли у них какие-то сопутствующие вопросы.
And more questions or even criticism is always a good sign. Если у них есть вопросы или даже есть критика, это наоборот хорошо. It just means that you didn't address all of their concerns yet, but they need more time and some more replies to their questions. Значит, что вы еще не объяснили им все и не ответили на все их вопросы. Им нужно больше информации и больше времени. So compare these steps with whatever you and your team have done in the past. Поэтому сравните то, что я сейчас вам сказал, с тем, что вы и ваша команда делали в прошлом. I'm convinced that if you follow all these steps, you will have a packed room with people who are excited to be there and listen to the NHT story. Я уверена, что если вы будете следовать всем этим шагам, у вас будет комната, да, зал, площадка, забитая народом, людьми, которые хотят услышать об NHT. Your success depends on this. Ваш собственный успех от этого зависит. Because if you want the good life, this is what you have to do. Поэтому, если вы хотите лучшей жизни, хорошей жизни, это то, что вам необходимо делать. Because there's also an alternative. И к тому же нет альтернативы. And it looks like this. Well, it looks like this, the alternative. Альтернатива есть, вот так вот она выглядит, как на слайде. And I've seen a lot of them. Я много такого видел. They are part of this business. Это тоже часть нашего бизнеса. But if everyone in your market does just half of what I just talked about today, you will have a packed room. Но если каждый в вашей команде будет делать то, о чем я сегодня сказала, следовать этим шагам, то у вас будет событие, как на данном слайде, полная комната народу. So, just to wrap up, or just a last word. Поэтому, да, чтобы вкратце подытожить все, о чем мы говорили. Use the upcoming events in November and December to strengthen your business. Обязательно воспользуйтесь предстоящими мероприятиями в ноябре, в декабре для того, чтобы укрепить свой бизнес. Leaders like Garth Wright and doctors from America are going to fly, and me are going to fly to your region to show you and your prospects what this business is all about. Вышестоящие лидеры Гарт Райт и Томас прилетят на ваши города, да, на ваши рынки. Приедут разработчики продукта из Соединенных Штатов для того, чтобы вам объяснить и рассказать, о чем этот бизнес. This is your chance to put all your prospects into one big room and let us do the work for you, at least once. Поймите, что это для вас шанс, да, поместить всех ваших потенциальных клиентов в одну большую комнату, в один большой зал, и позвольте нам сделать за вас всю оставшуюся работу. When you talk with excitement about this business, people will be excited. Когда вы сами с воодушевлением говорите об этом бизнесе, люди тоже воодушевляются. Sometimes you just need to fine-tune small things in your actions or approach, but they can change your whole life. Разумеется, для этого, возможно, нужно будет поработать над своими действиями, манерами, подходом к людям, но это изменит вашу жизнь. So don't let this opportunity pass you, and I wish you all success and have a great event. Поэтому я еще раз подчеркиваю, не упустите эту шикарную возможность, сделайте все возможное для того, чтобы события прошли успешно, и желаю всем и каждому успешных событий. Так, это все, что я хотел сказать сегодня. Спасибо. Спасибо Том. тоже. Спасибо. Спасибо большое. Bye-bye. Bye-bye, Томас. Are you going to say anything else, or are you going to say anything else? Одну минуту, уважаемые участники. We just have this checklist in Russian that we made that people need to pay attention when they prepare for the event related to the venue and equipment and so on. Okay. So I'll listen and then I'll just hang up, right? Thank you. Уважаемые участники вебинара, я еще раз подчеркиваю, что у нас сегодня есть в наличии чек-лист, так называемый, по которому вам будет гораздо проще готовиться к вебинару.
прошу прощения, к событиям, не к событиям. Этот чек-лист составлен на успешном опыте и, кроме того, дополнен после проведения нашего московского события. Я думаю, что, в принципе, все, кто присутствовал на московском событии, были этим событием впечатлены, довольны и могут согласиться, что оно прошло на достаточно высоком уровне. Поэтому наш собственный опыт мы подытожили, мы его скомпоновали, мы его систематизировали и, в общем, представляем такой своеобразный инструмент для того, чтобы вам было удобнее работать и было проще проводить мероприятия. Вообще, этот чек-лист, он здесь есть в приложении вот, GoToWebinar, я его скинула в раздел Handouts. Я не знаю, те, кто не умеет скачивать отсюда, нет проблем, мы обязательно вышлем его вам на e-mail. Кроме того, хотим также сказать о том, что данный чек-лист мы будем высылать только тем, кто присутствовал на данном вебинаре. Поэтому те, кто не присутствовал на данном вебинаре, необходимо было приходить. В этом чек-листе будут освещены различные моменты, начиная с организационных моментов, приглашения спикеров, формирования программы мероприятия, сбора участника, технического оснащения, комфорта на площадке, организации события, дополнительной информации. Очень многие моменты в этом чек-листе освещены, поэтому я всех призываю активно им пользоваться и использовать его для мероприятий, для предстоящих мероприятий на ваших рынках и в России, и в Казахстане. Поэтому используйте то, что вы сегодня поняли и получили. И всем еще раз большое спасибо и до встречи на следующем вебинаре. А с кем-то мы увидимся очень скоро в России и в Казахстане. Всего доброго. Пока. Окей, bye-bye. Bye, Томас. До свидания.